Ну за что мне такое счастье-то? Вот она красавица. Дыши, дыши. Да, вот в такой сказочке вот такие рыбки ловятся. Ну, соизмеримость, вот ладонь, да. Так возьмем, вот так. Вот оно, счастье-то мужское. Не отпущу, честно скажу, не отпущу. Я задолго за ней ходил, долго ее искал. Я ее нашел, я ее люблю, она меня любит. Все, пока.